Значит, друзья, история такова. Кстати, пришла она ко мне, знаете, вот когда какое-то важное дело делается, я думаю, Виктория реально делает очень хорошее дело, потому что, знаете, я как раз собиралась к ней идти и уже одевалась, и мне позвонила моя подруга, и я сказала, что иду на встречу к Виктории, она спросила про тему садисты и психопаты, и тут была пауза, и моя подружка сказала: Машуль, я тебе расскажу историю сейчас вкратце. Если это хоть кому-то поможет, то я хотела бы, чтобы это знали. Я знаю, что ей это было непросто, и я, пользуясь случаем, Вик, поблагодарю ее. Естественно, имя я не называю, но я думаю, что она обязательно посмотрит этот выпуск твой. И поэтому я поделюсь ее историей сейчас. Она приехала в Египет, то есть мы тут уже давно живем, поэтому мы адаптированы, у нас много друзей. Если что-то случилось, мы можем обратиться, мы знаем, кому пойти, понимаете, за помощью. Но вот эта история, наверное, для тех женщин и девушек, которые сейчас вот приезжают и сразу окунаются, потому что контраст очень большой, да, климатический контраст, плюс еще мужчины у нас больше сдержанные, здесь они, как мы уже осветили, для них вот это чувство и проговаривание «я тебя люблю», «давай поженимся», это для них это очень тут все просто, понимаете. Порой это не имеет за собой большой смысловой нагрузки, так скажем. Поэтому вот девушка приезжает, да, то есть у нее еще нету толком здесь ни подруг, ни друзей, ничего. И вот, понимаете, появляется розовая мечта, да, прекрасный мужчина. Предположим, в случае моей подруги, это парень, скажем так, среднего возраста, 35-36 примерно, вот так. Мужчина обеспеченный, все у него хорошо, начинает красиво очень ухаживать. Естественно, представляете, да? Погода, природа, все располагает к приятному общению, плюс подарки, да? Полное ощущение того, что у тебя вот такой кавалер и ухаживает красиво, и начинает тебе давать заботу и понятие того, что ты не волнуйся ни о чем, все у тебя прекрасно. Они входят в отношения, и начинаются встречи, а потом начинается медленное, вот это вам на заметку, понимаете, как вот из нашей темы, да, психопаты-садисты. Первое, что будет делать психопат или садист, это вам звоночек, он попытается вас изолировать от всех. У вас так-то тут вы приехали, в принципе, никого нет, но даже тех подружек, которые с вами, делается это следующим образом. Как она мне рассказала, говорит, вот подружка, и он говорит, знаешь, ты с ней не дружи, ты вот только повернулась, а она мне уже глазки строит. Вы понимаете? Один раз, второй раз он так сказал, и она уже начинает думать, а может быть, правда, это же ваш любимый мужчина? Понимаете, вы начинаете ссориться с подругой. А подруга, видя, что он вот таким тихим сапом, как говорится, вас начинает изолировать, естественно, ее реакция, что-то ты меняешься у тебя. А он с его перспективы уже вам это сказал, и вы это совмещаете. Ага, он мне сказал, что она мне делает глазки там, все дела, а тут она мне говорит, что я что-то меняться начала. Точно, он прав. Подружка отметается, понимаете? Вы остаетесь одна. Потом, по классике жанра, он вам начинает подсовывать Коран, потому что его задача теперь вас обратить в мусульманку. Если вы попали в абьюз и не знаете, как из него выйти, то вам поможет выступающая спортсменка в категории фитнес-бикини Алина. Она знает все секреты привлекательности и правильных тренировок. Только повышая свой уровень энергии, вы автоматом будете возвращать себе силу и уверенность. Тренировки проводятся онлайн. Все координаты под видео. Это сначала и идет, она говорит, это с благими намерениями, потому что, вот видишь, Пресвятая Дева Мария, она тоже одета, у нее покрыта голова. Но почему другие мужчины должны смотреть на твои волосы красивые? Ты же понимаешь, это не потому, что я ревную, а потому что
потому что ты для меня так дорогая, и что я не могу выдержать других взглядов. Ты представляешь, другие мужчины будут смотреть на твое тело и все такое. И ты думаешь, боже, как же он обо мне заботится. Вы понимаете, девочки, как это идет? Хорошо, ты начинаешь уже медленно изучать Коран. А потом она говорит, я открываю свой шкаф и не нахожу там своей одежды. Вся одежда, к которой она привыкла, заменена вот этими вот голубеями. Голубей — это длинное, да, это платье, и всеми вот этими вот делами. И он говорит, пожалуйста, тебе так красиво оденуто сегодня. Вы понимаете, опять вот это все идет очень медленно, тактично. И сейчас он вас изолировал, и все. Потом начинается, понимаете, вот так вот он медленно-медленно втерся, дал вам понимание того, что он единственная правда, что все, что он говорит, это только верно, что все люди вокруг, которые они тебе желают, ты их не слушай, потому что ты эту страну не знаешь, все тебе желают там это, мужики все тебя, извините, пожалуйста, хотят, да, женщины его все хотят, короче, он единственный, понимаете, у вас точка преткновения, и он единственный, он ваше все. В тот момент, когда вот находит вот этот момент, он ваше все, вот здесь прекрасное, о чем я вам говорю, да, вот розовый цвет, приходит вот в эту вот форму, да, начинает человек показывать свои шипы. Начинается, значит, жесткачок, на мой взгляд, и я уже по-другому никак не скажу. Я вообще, я говорю, я здесь 17 лет нахожусь, но слушайте, такую историю слышу первый раз. Он привел ее к своей бабушке и там еще какой-то родственнице, то есть, вы понимаете, арабке, да, и они ее начали проверять руками, извините, вы понимаете, да, в том месте на тему, может ли она иметь детей. Мой адекватный вопрос, они что, акушеры или гинекологи, блин? Ну, серьезно, как-то... Может, они думали, что она девственница? Ну, я, честно говоря, не знаю. Это не пальцами проверяли, пальцами. Да? То есть они туда... И, понимаете, у нее уже, видимо, сознание так поменялось, что она это все терпела, понимаете, что-то... То есть он уже человека начал ее мять. А потом начались вещи, то есть он начал ее, если что, туда не посмотрела, что-то не так сказал, он ее изолировал от... Сначала он мне не давал спать, вот я Виктория рассказала. То есть она приходит с работы, он зажигает 3 часа ночи свет и говорит, ну давай теперь поговорим о наших отношениях. Понимаете? И это начинает методично. То есть человек начинает не высыпаться. Вы понимаете, это определенная психологическая форма вот этого вот... Насилия. Да, насилия. То есть человек уже начинает входить в состояние депрессии, потому что потом у нее не стало работы. И тут начинается. Ты туда не посмотрела, туда это, все. Начинается избиение. Причем практически каждодневные. Потом, после этих избиений, опять подарки, слезы, преклонение на колено, я тебя люблю, прочие вещи. И потом, когда все это дело проходит, он ей говорит, видишь, какая ты, что ты наделала, до какого состояния ты меня довела. У нее полное ощущение того, что она виновата. И то, что с ней происходит, она это заслужила. Потому что это она его так разозлила, что вот он ее, вот понимаете, дубасит. И она говорит, дошло до того, что когда не было причины, за что на нее злиться, он мог приходить домой и говорить, ты недостаточно помыла пол. Она говорит, я омыла его 3 раза до твоего прихода. Нет, я считаю, что это недостаточно. Он хватал ее за волосы, и вот ее волосами он, значит, полы мыл. Друзья, это, понимаете, и я ее уже не виню, потому что она здесь была одна, у нее не было друзей, не было никому, кому она могла убежать. Вот, понимаете, спаслась она, я спросила, как ты спаслась? Она говорит, 3 раза он аннулировал мой билет в Белоруссию, и только на 4-й раз вот она смогла улететь, и она вот долгий момент не приезжала, и вот сейчас она уже приехала, но уже, то есть он уже как бы в прошлой жизни, то есть она восстановилась, прошла определенный сеанс психотерапии с психологом, естественно, понимаете,
и только потом человек вернулся в свое нормальное состояние, но до сих пор она боится спать в темноте. Вы понимаете? Я опять же, девочки, я не говорю о том, что тут мы живем в стране психопатов. Нет, они везде есть. Они везде. Но просто здесь, вы поймите, здесь очень легко мужчины входят в доверие, потому что когда вам мужчина начинает на второй день говорить «люблю» и все такое, вы поймите, задумайтесь. Задумайтесь, что за этим как бы стоит. Поймите, любовь, она и в Африке любовь. Вот, в тему. Потому что нужно время. На чувства нужно время. На все нужно время. И если вы уж переехали сюда, в Египет, тут и так, как сказать, мужчина и так тут имеет привилегию, то, что он мужчина. Это арабская страна, не давайте об этом не забывать. То есть здесь женщины, особенно иностранки, надо ставить четко свои границы. То есть я призываю вас к тому, что если уж мужчина-египтянин хочет с вами быть, вы, пожалуйста, ему почаще напоминайте на то, что вы из другой страны, вы другой религии, вы вот такая, и такую он вас полюбил. Если он хочет, скажем, своих вот этих арабских прелестей, ему лучше жениться на египтянке, но не переделывать вас. Понимаете? Вы точно должны знать свое место и свою привилегию, потому что до сих пор женитьба на иностранке здесь – это большой успех, большая удача. Поймите, есть человек, который вас искренне полюбит, а есть индивидуумы, которые на вас охотятся, целенаправленно будут на вас охотиться. Особенно если вы красивая независимая женщина, у вас квартира, машина, вы просто лакомый кусочек для вот этих мальчиков, в семье которых 12 человек, понимаете, и помните, что у него семья, которая хочет кушать, и он будет один из них, который должен ее кормить. Поэтому все вот эти истории, у меня мама заболела, папа умер, мне нужны деньги, в армию меня забирают, в полиции, в общем, пришли мне денег. Но, слушайте, тут, пожалуйста, начнем с того, что если это порядочный человек, опять вернусь к тому, есть привилегия арабские мужчины, они точно знают, что они мужчины, а они должны заботиться о вас. То есть, если человек серьезный, он будет, так говорится, за вами ухаживать. И опять же, входим, вот вы встретили хорошего человека с деньгами, все дела. Если он вас начинает изолировать от ваших друзей, от семьи, подкладывать вам всякие книжечки, начинать диктовать, что одевать, туда ходи, туда не ходи и прочие вещи, под предлогом того, что он о вас заботится, дорогие женщины, я вас призываю хорошо задуматься на тему, не садист ли это. И психопат, который в дальнейшем сегодня у вас спросил вот так, а завтра будет совсем по-другому. И многие из них, они себя уже показывают на маленьких вещах, то есть они себя ведут неадекватно, могут вот так вот швырять что-то не так. Знаете, очень импульсивное поведение. У них, да, слабый контроль. Да. Вы, пожалуйста, если вы это заметили, вот такие срывы, вы, пожалуйста, себе это пометочку сделайте, потому что сегодня это его сломанный телефон или еще что-то там, а завтра это может быть ваша сломанная голова. Да. Вот, пожалуйста, мировой вот этот, да, сейчас скандал, который Бишимбаев, случился. Да, и Салтанат. Да. Поэтому, понимаете, завтра может не случиться. Поэтому... То есть, перебью, а вот этот персонаж был из Сахал-Хашиша, то есть он с они деньгами. Они из Сахал-Хашиша, да, жили. По понятным причинам я не могу вам назвать понятно. Имена, но я просто говорю вам, что они везде. Везде, да. Они везде. В любой стране вы найдете, вот если вы вдруг попали вдруг в такую ситуацию, примите сразу меры. Не дожидайтесь того, пока человек, вы даже не заметите, понимаете, вы первый раз, вот как правильно Максим Фадеев недавно только в Инстаграме вот прочитала после вот этой ситуации с Бишимбаевым и Султан, он написал для женщин пост, почитайте, у него на Инстаграм странице открыта эта информация, он сказал: девушки милые, если вас один раз ударили, даже пощечиной, бегите.
Потому что я вот с ним в этом полностью согласна. Если человек перешел черту, и мужчина, он защитник, понимаете? Если вы в своем доме собственном не чувствуете себя в безопасности, тогда где, простите, вам искать вот этого мира? Ваш дом – это ваша крепость, не просто так же ведь говорят. И ваш мужчина – это ваша стена. Если это не так, значит, поверьте, лучше без него тогда. Вот это на мой взгляд. Возможно, вы не согласитесь. Поверьте, если вы терпите, и ваши дети на это смотрят, ничего хорошего. Вы просто калечите жизни своих детей и свою собственную, понимаете? И ничего хорошего из этого не выйдет. Да, еще раз я хочу призвать вас к моменту, и как раз вот то, о чем говорила моя подруга. Вы поймите, это все кругами идет. Вас ударили, потом подарили подарки, потом ударили, потом подарили подарки. Приучает, понимаете, ваш организм привыкает к этому деструктивному поведению. И вот как моя подружка, я сейчас вот вспомнила момент, она сказала, знаешь, Маш, были моменты, когда я просто вот ждала, ну когда же он меня изобьет, потому что потом все пойдет нормально. То есть вы даже не заметите, девчат, вы даже не заметите, в какой момент у вас начнется, вы начнете играть по его, как говорится, правилам, и он все больше и больше вас будет превращать в человека безвольного, вы понимаете? И некоторые, вот обычно, мне тоже нравится, когда люди, ну, сама виновата, почему, что такого там дурака не ушла? Дорогие друзья, вы поймите, что вот эти садисты, они опасны тем, что когда вашу волю, вот эти побои и все, это же, вы понимаете, это ненормальная ситуация. То есть это ненормально, это вон из ряда выходящая ситуация. Когда это происходит, что-то с вами происходит как с человеком, понимаете? Над вами произвели насилие. Каждый человек это переживает по-своему, понимаете? У кого-то в болезнь уходит, у кого-то в агрессию, кто-то вообще в себя уходит, понимаете? Он думает, что над ним что-то такое сделали, что это очень стыдно. Об этом нельзя говорить. И человек еще больше и больше, и она этому подвергается. Она не может этого сделать сама, вы понимаете? Там нужна бригада, которая вот ее просто возьмет и изолирует ее от вот этого вот. Это как пиявка, как вдруг вам присосалась, и вы не можете ее, вот понимаете, уже когда вас клещ сам сел, понимаете, без специалистов вы его оттуда не вытянете. И вам потом будет очень больно. Вы же знаете, когда, да, он вас там кусает, там вот это все воспаление и температура, то же самое, понимаете, они как клещи. Поэтому, если вы увидели, если ваши друзья в такую ситуацию попали, я вас прошу, просто не вините их, а попробуйте им помочь. Попробуйте их изолировать от вот этого вот паука. Да. Это обязательно. Можно спасти, вы понимаете, вы можете спасти жизнь человеку. Потому что если ты уже стал жертвой вот, действительно вот такого вот тарантулы, то тут уже надо, это очень тяжелый случай. А если только одна жизнь, а если у этой женщины дети, понимаете? Какой там это кошмар будет происходить. А здесь, например, в Египте, поскольку многие, они как избалованные мальчики, то есть они так вот воспитывались, их мама, да, все можно, все им это, они очень, как сказать, подвержены вот этим вот эмоциональным всплескам, понимаете? Вот мне вот не так, и я вот, они начинают все вот это крушить, рушить. Да. Вот этих драм... Истерия. Да, вот этих драм здесь вообще просто. И понимаете, факт тот, что некоторые женщины на это дело подсаживаются, они просто до безумия могут некоторых женщин доводить, понимаете? Поэтому, если вы начинаете замечать, если вот сюда приехали, да, ну, поскольку мы здесь живем, мы будем говорить про местный колорит, да. Опять же, я все время повторяюсь, это не значит, что Египет – это опасная страна. У нас здесь безопаснее намного, чем где-либо там сейчас в Европе или что-то. Нет, я говорю в общем, да, но поскольку я здесь живу, мы сейчас говорим про местное, да, население, то есть и местные прикольчики, так сказать. Вот если вы начинаете вот это деструктивное поведение сразу чувствовать, уходите от этого, понимаете? Многие женщины вот религию меняют. Если религии меняют, скажем так, действительно по собственной воле,
по осознанному, вот она услышала, вот, например, намаз, и у нее там что-то в сердце, понимаете, ёкнуло. Это одно. Но многие, понимаете, вы прежде чем что-то менять, почитайте про свою. Ну, вот так сказать. Вот почитайте здесь, потом сравните, да, то есть, и если вы уже действительно, если это ваше внутреннее движение, то пожалуйста. Но многие же ведь это делают, потому что ради мужчины, а он сегодня, знаете, есть, завтра его нет, а вы уже раздавлены. Знаете почему? Потому что это предательство. Ну, вообще-то свою веру предавать. Но это мое отношение. Вы можете со мной не согласиться, на самом деле. Вот. И не знаешь, как вот обратно. Но некоторые действительно, потому что они были под этим садистом, они не соображали, что делать. И потом они возвращаются в веру, то есть просят прощения у Господа. Но это другая ситуация, потому что, да, у меня вот тоже был случай подружки, тоже там он ее и в мусульманство перевел. Там вообще страшные вещи были. Она от него европеец. Вот, стал чуть ли не каким-то безбашенным мусульманином. Там тоже и Альфонс, и деньги брал, и там это. Еле сбежала, слушайте, деньги платила этим охранникам, чтобы охраняли ее детей. Но, слава Богу, пришла в себя, вернулась в свою религию православную и стала успешной, яркой. И вообще никогда не скажет, что человек через такой адский ад прошел, понимаете? Никогда не поздно менять, никогда не поздно начать свою жизнь. Поэтому, девчат, если вы меня там слышите, и мы посылаем вам любовь, и мы об этом говорим для того, чтобы как-то вас предупредить, как-то вас оградить от вот этих вот вещей. Но если это вы попали, поверьте, это не стыдно, это не каждый может какую-то сложную ситуацию проходить. Это не стыдно, понимаете? Стыдно ничего не делать. Если вы чувствуете, что что-то не то, бегите, меняйте ситуацию на корню. Если сами не можете, просите помощи, не стесняйтесь. И ни в коем случае себя никогда не давайте изолировать. Это вообще правило номер 1, наверное, от меня вот сегодня в моем послании. Ни в коем случае себя не изолировать от людей и все. Слушайте, потому что людям иногда... Есть, конечно, люди, которых не надо слушать вообще, но есть люди, которые действительно адекватно вам скажут мнение со стороны и вас предупредят. Поэтому мы вам желаем всего хорошего, счастья. Если вы... будете в солнечном Египте, пожалуйста, приходите на мои концерты, приходите вот к Виктории на встречи. Мы желаем вам прекрасного отдыха, замечательного настроения, любви. Египет – прекрасная страна со своим колоритом, особенностями, прекрасными местами. Вика постоянно освещает, где можно отдохнуть, где можно, да, приобрести жилье, да, Викусь? То есть все возможно. Жизнь, она прекрасна, если вы цельный человек, если у вас хорошие друзья, и вы живете, скажем так, осознанно. Вот. Поэтому благодарю вас и благодарю Викторию за доверие и за то, что вот она действительно пригласила меня на такую важную тему. Если вдруг наше видео поможет или вас, скажем, поможет вам уберечься от таких вот тяжелых ситуаций, значит, мы это сделали не зря. С любовью, ваша Мария. Напомню вам, что женщина рождена для того, чтобы быть счастливой. Улыбайтесь почаще, тренируйтесь вместе с Алиной систематично и будьте счастливы. Пока-пока. До скорых встреч.